В эфире программа «Актуальное интервью». С вами Хамзат Хациев. Сегодня мы говорим о предстоящих выборах с Адланом Динаевым, руководителем регионального исполнительного комитета Чеченского регионального отделения партии «Единая Россия», членом Генерального совета партии «Единая Россия». Адлан Машвоу. Как проходит сегодня подготовка к выборам? В этом году у нас в целом по стране такая активность в политической жизни. Предстоят выборы в Государственную Думу 9-го созыва. Соответственно, и у нас в республике будет проходить многоуровневая избирательная кампания по избранию главы Чеченской Республики, депутатов Государственной Думы, как я уже сказал, депутатов парламента Чеченской Республики, Гродненской городской думы и 15 муниципальных округов. Партия «Единая Россия» заблаговременно начала свою работу, подготовку к предстоящим выборам. И, соответственно, уже на сегодняшний день идет активная фаза подготовки и проведения электронного определения голосования, которое в этом году пройдет с 25 по 31 мая в электронном формате. Вот как избиратель, допустим, потенциальный избиратель, что сегодня партия предлагает своей аудитории, тем, кому они обращаются, людям простым? Что вы предлагаете? Я все-таки немножко рассказал о той кампании, к которой мы готовились эти несколько месяцев, именно предварительное голосование. Дело в том, что Всероссийская политическая партия «Единая Россия» — это единственная партия у нас в стране, которая проводит так называемый праймерис, предварительное голосование. И уже с 2009 года форма является обязательной для всех тех, кто хочет представлять партию, избираться от Всероссийской политической партии «Единая Россия», уровень депутатов различного уровня. И, как я уже сказал, в этом году по всей территории Российской Федерации данная процедура проходит в электронном формате. И Чеченское региональное отделение заблаговременно начало необходимую подготовительную работу. У нас 28 октября прошлого года прошло расширенное заседание по председательству главы Чеченской Республики, Героя России, члена Высшего Совета партии «Единая Россия» Рамзана Ахмадовича Кадырова и всего руководства партии для обсуждения вопросов касательно подготовки и проведения электронного определенного голосования. И были поставлены соответствующие задачи, даны поручения, с которыми региональное отделение и исполком справились на ура, скажем так, благодаря такому взаимодействию со всеми ветвями, скажем так, исполнительной системы партии регионального отделения, с нашими коллегами. Мы смогли своевременно и качественно, в соответствии с технологической картой, которая была разработана, провести все необходимые мероприятия. И уже в конце февраля был создан федеральный организационный комитет. Мы уже в начале марта создали региональный организационный комитет по подготовке и проведению электронного определения голосования. В соответствии с технологической картой были проведены соответствующие работы. И с начала 11 марта началась регистрация кандидатов для участия в электронном определении голосования. На сегодняшний день, после уже закрытия этой процедуры, у нас зарегистрировано 777 кандидатов для участия на различных уровнях. В этом году у нас 385 мандатов и, как я уже сказал, 777 кандидатов, которые изъявили желание участвовать в электронном определении голосования и избираться на различные уровни. Это и депутаты Государственной Думы, как я уже сказал, парламент Чеченской Республики, Гродненской городской думы и 15 муниципальных округов. Параллельно с 20 апреля началась регистрация на сайте pg.er.ru участников предварительного голосования в качестве выборщиков. И сегодня у нас уже порядка 118 тысяч уже зарегистрировано выборщиков, которые будут уже с понедельника смогут принять участие в электронном определении голосования. Партия «Единая Россия» идет на выборы и уже формирует новую народную программу. Как вы знаете, в 2021 году на выборы депутатов Государственной Думы 8-го созыва наши коллеги пошли с серьезным документом, с народной программой. А что она из себя представляет? Народная программа — это прежде всего это чаяния, инициативы и предложения людей, которые в свою очередь изъявили желание участвовать в формировании этой народной программы. То есть до самих выборов и в 2021 году, и сейчас была объявлена инициатива партии «Единая Россия», был такой клич всему народу Российской Федерации, всем жителям, чтобы они приняли активное участие в формировании народной программы. То есть это проблемные вопросы, задачи, которые необходимо решать на местах. Люди, которые в муниципалитетах, в районах, в городах, в селах видят какие-то проблемные моменты, они об этом говорят, и наши инициативные группы работают с населением, они собирают эти инициативы, и все эти предложения формируются в общий документ, анализируются. Есть специальная, и в том числе в этом году тоже сформирована специальная комиссия, в состав которой входят в том числе представители специальной военной операции, общественные деятели, эксперты в различного направления. Это и ученые, и общественные деятели культуры, спорта и так далее.
который смотрит все те предложения, которые поступают, анализирует и наиболее актуальные, важные, необходимые задачи, которые необходимо решать в приоритетном порядке, они формируются на предстоящие 5 лет в виде конкретных уже механизмов и шагов для решения тех или иных проблемных вопросов. Будь то какие-то социальные вопросы, это может быть и улучшение дорожной инфраструктуры, это может быть строительство каких-то социальных объектов. Все направления жизнедеятельности людей, где необходимо оказать помощь и поддержку. И таким образом в этом году тоже прошел первый окружной форум в Екатеринбурге, где участвовал и председатель партии Дмитрий Анатольевич Медведев, и там был дан старт формирования народной программы текущего года на следующие 5 лет. И с этого момента, в том числе и у нас 31 марта прошел окружной региональный форум с участием главы Чеченской Республики, Героя России, членов Высшего Совета партии «Единая Россия», наших представителей местных отделений, секретарей местных отделений, первичных отделений, представителей регионального политсовета, на котором мы отчитались, во-первых, о реализации народной программы за прошедшие 5 лет и дали, опять-таки, такой старт формированию народной программы от Чеченского регионального отделения в общую народную программу предложений. И на сегодняшний день у нас уже поступило более 28 тысяч предложений. Это и онлайн-формат, и офлайн формат. Можно зайти и сегодня до августа месяца. Можно будет зайти на сайт «Есть результат» и оставить свое предложение. Также во всех общественных приемных, во всех районах нашей республики, в том числе и общественные приемные региональные исполкомы партии «Единая Россия», и в торговых точках у нас размещены точки, где люди могут подойти и в режиме офлайн также дать свое предложение, оставив свои персональные данные. Все эти данные, предложения будут саккумулированы у нас здесь в офисе, и, соответственно, мы уже централизованно все эти предложения, которые еще дополнительно поступят, отправим в Центральный исполком партии «Единая Россия», где, как я уже сказал, будет сформирован с помощью экспертов комиссии единый документ под названием «Народная программа», с которой партия, повторюсь еще раз, пойдет в этом году на выборы в Государственную Думу. Адлан, вы не первый год являетесь руководителем отделения регионального партии «Единая Россия». И чем предыдущие выборы отличаются вот от этих? С начала проведения специальной военной операции вы знаете, что беспрецедентное количество санкций, которые обрушились на нашу страну, несмотря на вот эти все сложности, безусловно, это так или иначе сказывается и в целом на настроении, может быть. Ну и тем не менее, сегодня благодаря грамотной политике руководства страны и, в частности, Чеченской Республики под руководством Рамзана Ахматовича Кадырова, мы видим, что все те задачи и необходимые мероприятия, которые были запланированы на предстоящие годы в тот период, они все выполняются. Мы сегодня с вами являемся очевидцами, свидетелями тех грандиозных процессов, которые сегодня происходят, в частности, в Чеченской Республике. Мы видим масштабное строительство практически во всех направлениях. Это и спорт, это и культура, это и образование, социальная сфера, это и коммерческие какие-то объекты. Город развивается, республика развивается, инвесторы приходят, вкладывают большие деньги. И мы видим, что благодаря вот такой грамотной политике, руководству республики, командной работе, сегодня все намеченные задачи, планы, они реализуются. Хвала Всевышнему, мы рады, что благодаря вот такому взаимодействию, благодаря такой консолидации общества, сегодня наше региональное отделение является одним из лидеров в реализации и народной программы, и реализации партийных проектов и федеральных, и региональных. Насколько много зависит процесс работы от руководителя региона, допустим, от процесса работы партии, от руководителя региона? По роду своей деятельности мне достаточно часто приходится выезжать в столицу нашей Родины и в другие регионы, участвуя в каких-то политических мероприятиях. И, безусловно, я могу сказать, после общения со своими коллегами, мы понимаем, что значение и роль лидера, руководителя республики, его, наверное, переоценить невозможно. Я могу так, если в двух словах сказать. И на примере нашей республики могу сказать, что благодаря именно той харизме, той ответственности, мудрости, я не знаю, там можно подбирать много эпитетов главы республики, который берет на себя ответственность в нужный момент, дает конкретные задачи и смотрит за реализацией. И не просто обязывает к чему-то, а помогает, чтобы это все сделать. И своим авторитетом, и своим желанием, и своей помощью, оказывая поддержку, дает возможность реализовывать очень амбициозные проекты. Мы с вами сегодня являемся этому свидетелем. Поэтому роль и значение руководителя, на мой взгляд, очень первостепенно, очень важно. И, безусловно, когда мы принимаем участие в каких-то совещаниях ВКС, видим, смотрим, когда на примере других регионов, например, по проекту «Новая школа», либо городская среда, мы видим, что насколько эффективно, качественно и мобильно работает команда у нас в республике, в отличие от других регионов. Когда те задачи, которые ставятся, мы с опережением
соблюдением графика решаем, причем по объемам несоизмеримо больше. Мы понимаем, что действительно это прежде всего заслуга главы республики, который поставил в работу команды таким образом, что мы с опережением можем сегодня действительно решать очень серьезные амбициозные задачи. Хотел, пользуясь случаем, еще раз, во-первых, поблагодарить вас за приглашение для участия в этой передаче и еще раз, пользуясь случаем, обратиться к жителям нашей республики, призвать их участвовать в электронном предварительном голосовании. В качестве выборщика вы еще можете до 29 мая включительно зарегистрироваться на сайте pg.er.ru и принять участие, дав свой голос за того или иного кандидата, либо за всех, которые находятся в бюллетене. Всем удачи. Я напоминаю нашим зрителям, у нас в гостях был Адлан Динаев, руководитель регионального исполнительного комитета Чеченского регионального отделения партии «Единая Россия», член Генерального совета партии «Единая Россия». Адлан Дересхован.